Где-то в каком-то концерте в 70-х, в конце 70-х годов меня попросили что-нибудь военное или антивоенное спеть. А у меня ничего не было в репертуаре такого. И сам я ничего подобного не писал. И на каком-то сабантуе небольшом попалась запись очень скверная на плохом магнитофоне. Непонятно было, кто поет, и некоторые слова были даже непонятны. А мне показалось, что вот это вот как раз то, что может быть в этом концерте. И делалось это для одного концерта. А вещь осталась надолго, почти на 2 года в репертуаре. Постоянный репертуар, дворцы спорта, казалось бы, рок-н-ролл и так далее. Но вот осталась именно вот эта вещь. Я, конечно, там, вынужден был под себя как-то перекорочить там, текст. Вот. И потом она ушла из репертуара. А потом прошло еще лет 20 с чем-то. И в одном из концертов мы вместе с Володей Качаном оказались за кулисами. А он мне сказал: слушай, говорит, а ты нашу песню пел? Я говорю: какую? Я не пел. Говорю: ну как, вот эту? А я говорю: так это ваша была вещь. Ну, здорово. Только ты меня прости, я там ее там перекурочил. И я не думал, что вот в концерте, посвященном Леониду Филатову, Володя меня попросит ее спеть. Ну, я сказал: ну, я же буду по-своему петь. Говорит: ну, пой по-своему. Я ее сейчас спою по-своему. И память о Лене, и, вы знаете, редко, вот действительно, Леня прав, сказал Ермольник за кулисами, это так редко, когда мы все, в общем-то, встречаемся за кулисами, и ни от кого не воняет. В переносном смысле. Горько плачет лица, кулачище в пол лица, не таит обиду Верка на папаню подлеца. Смотрят из-под кулачка, два зареванных зрачка. Ох, и жутко в одиночку слушать вечером сверчка. Шелестит в углу сверчок, шелестит и вдруг молчок. Ты себя, папаня, продал за немецкий пятачок. Помнишь, дождик моросил, ты конфет приносил, ты чего это там такое в черной кабуре носил? Тихо капает вода, начинается беда. Помнишь Ольгиного Лёшку, ты за что его тогда? Помнишь осенью в Литве, ты зарыл его
его в листве. А потом с сахальным телом приходил к его вдове. За окошком тает снег. Бог простит тебя за грех. Каждый счастлив в одиночку. А беда одна на всех. Водка зябнет на столе. Ты опять на веселе. Обиду верка на папаню под лица. Шелестит в углу сверчок, шелестит и вдруг